Здравствуйте, у нас будет такой сегодня расклад. Стучит, гремит, чем сердце успокоится. Что на пороге вот-вот ворвется в вашу жизнь. Так, что стучит? Стучит. Разбитое сердце, перевернутые кубки. Иллюзии, пребываете в иллюзиях. Здесь разрушение отношений. Или в ваших планах. Гремит дорога. Вы занимаете оборонительные позиции. И по магу справляетесь с ситуацией. Закрываете дороги по умеренности. А чем сердце успокоится? Сердце успокоится здесь. После застойной ситуации можете встретиться с друзьями или отпраздновать какое-то событие. Уйти в новое. После удара в спину, если смотрит женщина, выходит в императрицу, верховную жрицу. Здесь сила. Человек, вы выходите из сложных отношений, сложных обстоятельств вашей жизни. Закрываете пути дороги. И выходите с силой по магу победителя. Благодарю за внимание.